Хорошая опять игра для зрителя, опять волейбольная игра для тренерского состава. Есть огромные вопросы к игрокам и вообще к тому, что мы имели сегодня по защите. Очень тяжело было справиться с американским легионером Будивельника, очень высокого уровня парень. Я думаю, что в этом сезоне все будут иметь с ним проблемы. Вот. Но радует то, что команда сегодня не потеряла веру в победу. Радует то, что команда проявила характер, стойкость и смогла вырвать эту победу в концовке. Даже там, играя без капитана, сегодня, к сожалению, плохо себя чувствовал, не смог принять. Участі в Адрі как бы, в принципі результатом доволі з содержанням будемо роботи, якщо є ще що і справлять. Якщо загалом говорити про Кубок ВН, то наскільки задоволені цим турніром а, і чи змогли випробувати все, що власне було заплановано? Ну запланіровано було у нас в принципі. Я вже давав інтерв'ю, що у нас ми всього 10 дней По большому счету поработали в зале, то, что успели здесь три, три комбинации буквально у нас, сегодня еще одну добавили комбинации прямо по, по ходу игры, их отработали как бы больше. То есть был договор с игроками, что мы пока не готовы на 100% играть но те вещи, о которых мы хотя бы один раз... Упомянули на тренировке, мы должны сделать на 100%. Что-то сделали, что-то не сделали, но в целом, вот по тому набору, что у нас есть по защите, всего один вариант на сегодняшний день, по нападению, в принципе, игроки выполнили где-то лучше, где-то где хуже, но информация, по крайней мере, для обработки есть. А доволен всем, включая поражение от Одессы, потому что нужен был где-то холодный душ, потому что слишком легко был, дался нам Николаев, плюс победа над Кривым Рогом, где-то игроки немножко а, почувствовали ну, слабинку, скажем так. И сегодня уже не, не потеряли, потому что вчера был момент, когда опустились руки, и сегодня они смогли. Фактично цей турнір став оглядним для Адедрана. Наскільки задоволені ним і власне якщо говорити про новачків, чи будуть вони найближчим часом? Ми ще собі ігроков. Бюджет, бюджет небольшой, великий, поэтому здесь можна очень внимательно подойти к выбору за небольші деньги. Нужно найти хороших ігроков. Ми сейчас посмотрели на американського легіонера, і тепер нам нужно найти за менші деньги. человека, который попробует его остановить. Или как, как минимум поможет восстанавливать его в командной схемах защитных. Вот. Ищем игроков. Надеюсь, что в ближайшем будущем добавятся игроки Леша Ададоран. Сейчас будем принимать решение, будем оставлять его, не будем. Вот. В целом, в целом как бы я ему благодарен, доволен той работой, которую он показывает.